Мы здесь для того, чтобы предупредить апокалипсис. Мы, и я имею в виду каждого из присутствующих, можем остановить его. Но ваша роль ключевая. По сути, только от вас зависит, погибнет наш мир или нет. У вас маниакальная фаза какой-то психической болезни. Ваша семья должна добровольно принести в жертву одного из вас, чтобы предотвратить апокалипсис. После того, как вы примете это ужасное решение, вы должны убить того, кого выбрали. Если вы не сможете выбрать или совершить жертвоприношение, то миру конец. Вы останетесь живы, но остальное человечество, 8 миллиардов людей,